Итак, всем привет. Короче, хочу показать вот бензопилу. Это не моя бензопила, пришла на ремонт, ну, знакомого, короче. Сломался, газ не нажимался. Сейчас все работает. Короче, могу посоветовать, кому надо там не сильно много пилить, недорогая. Она всего лишь вот, сейчас покажу. Вот 37 кубиков. Вот такие вот характеристики. 3/8. Короче, как 180 штиль, можно сказать так. Конечно, не 180, но в принципе нормально. Отработала она у него вроде 2 или 3 года уже. Заменил шину. Ну, Себи, само собой. В принципе, он доволен. Ручка сломанная, но это уже они ремонтировали сами. Вот. Короче, он работает не в лесу. Там, короче, небольшие деревья режет этой пилой. Говорит, доволен. Я думаю, в принципе, если из Китая, то лучше вот эту взять. Будет хотя бы немножко-то служить. Если не сильно нагружать, конечно, ее. Вот сейчас посмотрим, что там внутри. Потому что он привез мне прям с леса. Говорит, надо делать. Ну, я вот стал и делаю. Сделал уже, вернее. Короче, сейчас посмотрим. Вот, видите, все в рабочем состоянии. Вот, смотрите. Ну, короче, она работает. Но это надо выдувать все, естественно. Но он за этим не особо смотрит. А мне выдуть сейчас нечем. У меня нету компрессора. Но то не важно. Факт в том, что, видите, она работает. И работает неплохо, скажу так. Была один раз на прочистке карбюратора. Тут бы ставить просто хорошие фильтра и топливные. И она будет ходить. Конечно, эти фильтра не особо хорошие. Ну, что есть, то есть. Вот так вот. Шинка, по-моему, вот 45 на 16 дюймов, да. Вот такой вот вид у нее. Достаточно тихонько работает. Кому вот на крышу надо там делать крыши. Вот, советую. Я один раз пилил. И, ну, конечно, я привык к этим мощным бензопилам. Но, тем не менее, она пилит нормально. Достаточно, в принципе, этой мощности, допустим, пилить там сантиметров 20 толщиной бревна. Вот такие. Тут все на пружинах и достаточно мягкое в руках. Вот как-то вот так. В принципе, для дома или для такой работы, как вот человек пользуется, и он говорит нормально. Так что вот как-то вот так. Вот она, ну, ходит, видно, ручка нормально. По-моему, сейчас. Тут просто чуть-чуть переделали эту ручку, видимо, крепление. Ну, короче, она мягкая в руках. Вот мягче даже, наверное, чем 180, потому что тут все-таки на пружинах. Ну, я и не сравнивал, конечно, не пилил сразу одной и той же. Ну, это и 180. Но, тем не менее, кто хочет подешевле, не хочет штиля, допустим, нету возможности на штиля покупать вот такие пилы. Говорю, я не пользовался. Один раз только попробовал, как она пилит. В принципе, почти как 180. Но она, правда, уже, честно говоря, она уже подубита. Даже не сказал подубита. Вот. Ну вот, у нее уже компрессии нету. Практически. Вот. Я почти с легкостью. Но она еще работает. Поставить новые кольца, и она будет еще какой-то годик поработать. Сможет. Короче, как-то вот так. Все закручивается, все как у китайцев. Ну, просто этот китаец более-менее цена-качество. Вот и все. Пилить, попробую сейчас завести. Как она заведется, потому что я не заводил. Так, вроде как это включено. Вот праймер есть. Откачиваем праймер, подтягиваем. Вот, включается. Сейчас одной рукой просто снимаю.
запылить нечего у меня, так что я бы показал бы. Короче, как-то вот так. Чем брать вот эти большие и толку с этих пил нету, а так она легкая, достаточно неплохое качество сборки и вообще самого двигателя нормальный. Так что вот советую. Всем пока. Ой, не пока. Подписывайтесь на канал, смотрите другие ролики. А теперь пока.